Привет, YouTube. Расскажи, какой сегодня день. Don't watch so many videos. На по-русски говори. Ну, что можно сказать по-русски? Сегодня день отца. Сегодня день отца. Да. Отца. Ну, пожелай что-то отцу тогда. Пожелал. Пожелаем тебе, отец, величества и счастья. Чтобы мои акции росли. Да. Сегодняшка меня. Правильно. Да. Чтобы твои стокс выросли. Привет, Тимош. Подавайте на Hedera Hashgraph. Хороший, Что да. такое Hedera Craft? Это хашграф, это такой, он рассказал секрет, куда подавайте свои деньги влаживаете. Где он получает хорошие дивиденды. Понятно. Вот это мультимиллион долларов вам, видите, подают. Suggestion, да. I'm not a financial advisor. Да. Я хочу попить сок. Привет. Все. Давайте помолимся. Господи, Боже, Всевышний, благослови эту пищу. Аминь. Господи, аминь. Вау, это что такое? Это тортик. Да. Тортик. Ты так красиво. А староверы, древние православные, у них восьмиконечный крест, восьмиконечный. Матвейка старший сын Сергея. Да. Я уже Сколько тебе лет уже? Кто не знает. 27. Да, 27. А Саша 22. У них 5 лет разницы. Да, мне Саша сегодня кушать. занят, он Дайте учится в кушать. университете. Давай кушать. Дает экзамены сегодня. Дайте, наложите для Тимоши кушать. Да, мы наложим, да. Подвинь ближе тарелку и наложи так само. Может быть, ложечку дать там. Да. Здесь салатик у нас есть с макароном. Вот ложечка, пожалуйста, возьми. Макароны. Потом Я ему такой- уже дала. Да, это тебе салатик мешает немножко. такой, Можно я это уберу? американский Тебе мешает с чуть-чуть. картошки, Не, не как мешает. наша оливье, Ну, я буду с подавать. картошки. Потом салат называется. Подожди, что ты сказал? Ложка для чего? Ложку туда, чтобы положить это, ложить. Ну хорошо. А вот тут ты. Тортик. Это рыба? Ты. Это, Да. это лапстер. Это лобстер. Вау. Ну, это такое, как, Запечённое. попробуй, оно Похоже. как бы так, как котлетка такая. Вау. Может, лимончик еще дать наверх? Сейчас еще вот. Дай лимон? У меня есть лимон. Хорошая Это... Матвей кричал, китайцы! И убегал с этого самого. Нет, шучу. Бонзай! Я кричал, что меня маленькие эти Рачки рачки покусали. Там хорошо же был душ, ты был там долго- минут 40 Я ты был. долго думал, что это правда были рачки. Да, да. Это заняло мне много лет. Знаешь, это может быть Figure такое, out, это, оказывается- это может быть у тебя так в голове, это наша боль была рачком. Оказывается, это было этот allergic reaction. Вот, whole body. It's crazy. Да. Ну это может быть от испуга, потому что... Не, это не первый раз. Иногда, когда я трогаю сильно много такой sulfur или сильно Да. много Да. ash, Ты знаешь, когда у меня да, получается у аллергия. Дэнки была такая аллергия, все, она покрыла его. Был такой кэмпграунд возле леса. А покушать тортик. И такая высокая трава, знаешь, такая трава, такая кустиком растет. Такая. И он просто уже прошелся, его как обсыпало. Да. Аккуратно, Данилка, не упади. Салатик из лобстера. Ну, это то, что я готовила на стриме. А это Наполеон подарила святая женщина. Очень вкусно, он Да, из по-другому. церкви. По-другому. Татьяна. Сделано своими руками. Да, Женщина кажется, очень благословенная. Очень вкусно. Сделано все своими руками. Клубника, мы ходили по клубнику. Я был, правда, с девочкой дома, с Акимовичем. Вот. Тебе надо, кстати, это самое, тебе вот это что прошло там, Это брючечки, да, надо что ходить тебе на солнцем. Поехали на Соплейк. Ты можешь взять отпуск на пару дней? могу на соплайк Да, пойти. поехали, да. Поехали вместе съездим, может, меня отпустят. Если попросим. Поехали на Соплейк. Возьмем дедушку с собой. Плавать на соплайк. Только Да. я там был недавно, ну, не на соплайк, просто drive-through, couple Вчера years там ago. было, да? Вчера. Было очень грязно. Ну, раз, да. Как будто люди не... И туалеты были закрыты. Да, тоже были закрыты, да, тоже. Но да. это не not recently, это like 4 years ago. Мы там были как-то раньше, и тоже было очень грязно, были закрыты туалеты. Я Да. помню, что было очень чисто Да, там, да. просто Да. recently стало. Не, ну если взять resort, когда resort занимает место, это там чисто, знаешь. Я не говорю, что на городской пляж, да, там очень грязно. А где место resort занимает, и там будет чисто, да. И где-то подальше от пляжа, чтобы было чистое место. Собираем клубничку. Так много. Так, вкуснятина.
Матвейка, ты пропусти клубничку. Пропустил? А, может быть, начнем поговорим? Да, там кое-что так. еще не готово. Ну, еще солнышко душа. Чтобы еще солнышко под это. Это очень Да. хорошая идея. О, это очень хорошая идея. Да, ну от птиц, чтоб птиц пугала. Пугать. Работает. Да, должна работать, да. Сова, чтобы птиц пугать. Очень вкусно. Органик никаких, ничего не брызгала. На нее ничего не брызгала. Натуральная клубничка. И толстенькая такая. Да, толстенькая. Да. Нет, Леночка, ты зеленая. Лена, ты сорвала зеленую клубнику. Да, зеленую нельзя сорвать. Вот, щавель растет. Щавель растет, я люблю щавель. Попробуй щавель. Поешь немножко. Дети рвут листья щавля и так едят. Просто листья. Ну только кисленькие. Они зеленые. Окей. Где? Вот щавель. А это мент. Вот то мята. Какой? Мята вот там. Вот только смотри, А, как окей. я давал. Вот только смотри, Вот это как можно, я вот это? давал. Да, да, покушай. Это как салат. Вау. Это Щавель. как лазер. Щавель, да. Только это Сорел. большая. Это По-английски будет сорел большая. называется. Сорел. Да. Щавель. И вот это. Дай Можешь папе скажи. Happy Father's Day. Он сам съест по дороге. Нюка. Да он съел. А ну-ка подними, зачем ты бросил? Может быть там. Надо виноград подвязать. Виноград разросся. А ты Ой, смотри. У нас виноград будет, смотри, вот здесь. Настоящий виноград. Вау, смотри, да, вот здесь, видишь? Виноград будет. Еще она есть. Да, Нашел будет. еще один, молодец, немножко. Скажи, что еще? Вот mint over there. Да. You come here. Okay, here. Smell it and eat it. М, Надо понюхать. Очень вкусненький. Это можно чай сделать. Понюхай. У тебя есть дома грядка? Нету. Надо тебе посадить mint. У меня недостаточно солнца А, в да? бэкярде. А так вкусно. Здесь так По-моему, туда вкусно. поставлю просто дек или что-то. Угу. Это что, опять виноград? Да, виноград. Так вкусно. Вот видишь, эти маленькие эти Да, завиваются вот там. Это будет виноградики. очень круто. Можно свой винир начать. Ага. Ну, она, видишь, в прошлом году оно не давало плоды, и позапрошлом году не давало плоды. Странно очень. А это киви, но она уже нет. Где киви? Вот это киви. This one. Oh, wait. Somebody broke it. This one right here. This is kiwi. Cool. That's kiwi. Эй, смотри. Yeah. Вау. Вот смотри, видишь, вишенька уже спеет. Только надо залезть очень высоко. Да. Как это вишни достать вообще нереально. Ну, на... Да. Еще одну клубничку нашел? Они очень шутные. Может быть, надо какую-то лестницу такую, или потрусить, чтобы она упала. Лучше не надо, то есть просто лестницу лучше. Да, лестницу надо. Очень высоко это вишня. Быстренько. А яблоня не цветет последние годы? Нет, цветет. В прошлом году у нас были яблоки. А, окей. Ну, расскажите что-то. Просто видео, зачем рассказывать. Мы счастливы. Мы договорились, дай мне руку. Мы договорились с моим сыном, старшим Матвеем, что у него будет отпуск, и мы вместе поедем на Кайон-Бич. Да я не помню. Не знаю. Я договорился, я тебя... Он договорился, а потом I не сказал. keep your word. Ну, так он будет яблочко, он Он будет яблочко. договорился, а потом все, теперь он про все за тебя яблочко. решил. Он все за Если тебя за яблочко. решил. Он уже решил для меня. То есть мы А ты будем... потом просто соглашайся. Да, мы будем с моей женой в одном, допустим, в одной гостинице, а он в другой. И просто потом будем вместе на Кайон-Бич. Помнишь, как вы, главное, ты был еще подростком и учился в школе со своими друзьями, вы поехали на Рви туда. На Говори бич. дальше. Да. А мы с Волей тоже туда ехали, помнишь? Помню, говори дальше. И мы увидели с вами, вы проснулись, а мы приехали тоже туда, помнишь? И там я нашел агат. Я помню, агат, я имею его. Вот. Хочешь, я тебе подарю его?
возьми у нас какие-то агаты на память. Там нашел на пляже агаты, знаешь? Ну хорошо, что Они нашли, да. смотрят как амбр. Вот. А зачем ты продал эти камни, которые сделаны из дерева? Те, да. Потому что это были наши камни. Так и смотрел, они Леночка, такая же почему наша. ты веник принесла с дома? Ой, дорогие, а так они так и стоят. Вау, знаешь что? Возле моего дома там один мужик, у него такое большое бревно. Да, да. Size of this, Да. слушай, size of this bench. Да. Оно сделано из этого. Да. hardwood. Много везде, все за Петрофайт. Они... Это дедушка. Маш, что ты делаешь, Леночка? Приехал из дома. Это буду сгибать. Знаешь, допустим, ты живешь в СССР, положи. Маша? Не был свой дом, копаешь? А копаю это еду. Ой-ой-ой. А потом, когда продаешь, то, что ты выплачивал многие годы, Дедушка что-то говорит, Валя. Где? ну, может, Что-то говорит. чего. Слушай, если ты живешь в СССР, как пенсию, что ты платишь, и выплачиваешь дом, то это не считается твой дом. Скажи, Сергей, пару ласковых. Оленька моя пара ласковая. Пара ласковая. Не, ну, Прекрасная моя девочка. Девочка моя, синеглазая. Такие песни пели в 80-х годах. Вот. Мы так и остались, мы живем в 80-х годах. меня там еще не было. Да. Ну, ты родилась в 86-м. Этому дому, он тоже 86-го года, как ровесник Оленьки. Дом, хороший крепкий дом. Раньше дома строили из очень крепкого материала. Вот оно не гниет. И если оно... Стены очень толстые, 2x6, 6 инчей. А теперь дома строят 4 инча. Не обрезай мне голову, подними чуть выше. Давай я подержу. А то у меня рука даже длиннее. Окей, все, прощайся. Да, мы вот с вами поздоровались, теперь прощаемся. Видите, сзади новый забор. Сосед построил новый забор. Хотел, чтобы мы ему... Сегодня день отца. Да, сегодня день отца. К нам пришел Матвейка. Ура, мой старший сын Матвей, ему 27 лет. Вот. Он родился в 93-м, давайте посчитаем. С 93 до 2000 7 лет. И там 21, у нас 21 год. Значит, 28, ему 27 идет 28-й. Что у вас тут происходит? Мы решили пойти костер. Костер. А ты такой большой? А ты такой большой? Потому что они бросают их. We все got really excited. А, окей. Вот такой большой костер. Аккуратно, аккуратно, очень большой. Очень Он высокий. очень большой. Я хочу попить воды. Бегуни. Хотите маршмеллоус? Да. Давай. Маршмеллоу. На палочке, да? Да. Давай. Сморс. О, смотри, светики включились. Они горели. Они на таймер или на таймер? Так, мы просто включаем там. Да. Матвейка, тебя жена отпустила? Да. Ну, хозяин, что же. Хозяин. Как они думают, кто в доме хозяин? Я или таракан? Я имею в виду, что это так поздно. По-украински мужчина это человек. Да. Наш Матвейк, он человек. Давай, я тебя сниму. Тише, не надо кричать. Я сейчас будем искать, да, будем сейчас искать. Мама знает. Сейчас найдем. Оленька, присядь, я смотри, я вас сниму вместе. Или на стульчик сядь, а я хочу тебя снять тоже. Я маш. Бегуни. Ура! Данил, иди сюда. Он, первый костер в этом году? Там почти палки. Сергей, Почти палки. первый костер в этом году? Да. Иди туда, вот там включено. Давай сюда. Нет, не туда. Никто не хочет со мной общаться. Окей. Да. Сегодня день отца. Мы еще не перестали праздновать вечерняя гулянка вечерняя. Сейчас будет маршмеллоус, сморс. Детки будут на костре жарить. Вот так, вот такие дела. Как у вас дела? Надеюсь, что все хорошо. Таски, что можно в кусты. Набрать надо и сюда принести. Давай. Дай ему тоже, дай ему тоже. Христос зовет к добру и свету. Давай, солнышко. Остановись на злых путях. Давайте, может, я за тебя сделаю. Может, она? Что
Вот такая зефирка, называется маршмеллоу. Я тебе дам, когда я приготовлю, хорошо? Тимоша, Тимоша, я дам тебе, когда приготовлю, хорошо? Да я хочу такое. Смотри, горит. одну подует, он сгорит сильно. Дуй. Вау. Аккуратно. Горячий, аккуратно, горячий. Сейчас остынет, будешь кушать, хорошо? И поздно кается во зле. Поэтому какая польза держать богатство на земле. У нас есть длинные палки такие, по метру. Такой огонь огромный. А? У нас есть длинные палки железные, по 1,5 метра. Ну, это надо искать. Кушай, Тимош, кушай. На печеньку положи. Покушай. Вкусно, да, кушай. Присядь. И делай так вот. Присядь. На корточку. Зефирка, зажаренная зефирка. Больше не положи на цукаты. Тоже палочку. Ходи куда хочешь. Давай тогда буду приезжать. Нельзя пускать трубы сегодня. Говорю, положим еще черной картошки. Позвони заранее, like 15 minutes just in case. Хорошо. Ты ел филетную картошку? Я ем сырую ее. Да. Ну, сырую я не ем. Я тебе советую заняться сыроедением. А ты будешь жить вечно. Тебе пора начинать. А хлеб не ешь, а ешь, знаешь какой? Называется... Бакуй. Не, да, бакуй ешь, тоже хорошо, да. Замачивай все, картошку все замачивай на 5 часов. На ютубе, на Google есть все семена всякие, зерно, все, особенно картошку, надо замачивать бураки. Потому что растения думают, что ты хочешь его убить. Ты сам варишь, и рано для пользы, яд. А когда наши предки, все мы, бабушки, все замачивали картошку. Там есть... У меня получается А чуть-чуть. чуть что, У чуть-чуть. меня еще, а то Еще здесь надо, не да. С другой приготовишь. стороны надо. Да, здесь еще Еще помаленьку. давай, еще раз давай. Кроме гречки. Тогда яд. Растения думают, что оно будет прорастать, для прорастания замачивать, понимаешь? Смотри. Слышишь, Даня? Положи 2, чтобы было 2. Послушай, что очень важно. Картошку все замачивает тогда. Она должна лежать в воде 4 часа. Слышишь? Идиллия. И тогда растение думает, что оно будет прорастать и не выделяет яд. Пищу, понимаешь? Иди смотри, у меня ног. А ты сколько? У меня немножко. Интересно. Да. Поэтому наши предки долго Всё. жили, эти все вот эти вещи, мелочи какие-то кажутся. А люди это знают. Всех поздравляю с великим праздником. День папы, также с праздником День Троицы и также День медика сегодня. Всем благ, здоровья, счастья и любви. Всем пока. Всем любви.